Пойдем, выйдем на улицу. Да расскажу историю. Живу я вот на этом уровне, уровень D. Лифт. Живу здесь один. Две двери, но внутри все помещения сообщаются. Слева у меня спальня, Day-room и кабинет, компьютер с параметрами. Здесь выход на трап по суперстракчер, по настройке. Лифт, здесь запасная кабина. Они пустые. Ну, когда сменщик приезжает. Я когда приезжал, здесь ночь переночевал. Ладно, пойдем на крыло. Погода сегодня райская. Тишина. Прям даже ветра нет. Дождик весь день лил. Сейчас уже сумерки. Солнышко закатилось, ну и пасмурно. Весь день, в принципе, пасмурно было. После обеда я ходил, гулял. Сегодня воскресенье. После обеда выглянул. Смотрю, дождик идет. Ну так, морось. Немножко расстроился. Думаю, блин, не погуляешь. Везде все мокрое, ручьи. Ну, а потом пообедал в каюте. Думаю, да пофигу. Кепку одену, сейфти-бутсы, не растаю, что там. Морось, не морось, ерунда какая. Не сахарный, прогуляюсь, да и все. Уже настолько подсел на эти прогулки, что как-то это прям тянет. Не могу, настроение сразу меняется после прогулки. Бодренькое. Поэтому все равно, короче, кепку одел, робу, бутсы и пошел по палубе. Ну, только я вышел, сразу закончился дождик. Даже моросить перестало. И ходил 1,5 часа. Пока ходил, даже палуба подсохла. Вот. И потом опять зашел, пошел в душ в каюте. Вышел с душа, выглянул в люмик. Дождик еще сильнее, чем до моей прогулки шпарит. Короче, там, где я, там, где я хожу, там трава растет. Вот, ну, продолжим историю. Предыстория такая, затянувшаяся. Почему? Потому что я все равно решил в этом ролике сейчас одной записью дожать, додавить уже эту историю. Я не знаю, сколько по времени выйдет, но сколько бы ни вышло, буду загружать до упора. Так, чтобы уже не размазывать, потому что мне уже самому надоело это носить в голове, что должен до конца. Не люблю быть должен, поскольку подписался, пообещал, надо доделать дело. Попутный немножко воздух, даже вот вижу, выхлоп сюда затягивает. Смог такой. В общем, на чем закончили мы предыдущую историю? На том, что я начал списываться с флит-менеджером напрямую через WhatsApp, потому что задолбала меня это какая-то непонятная суета, непонятные движения эти через капитана. То есть мне уже в почту он скидывает, перед фактом ставит. Я как бы не владею ситуацией и понимаю, что какие-то глупости происходят. Поэтому напрямую связываюсь с флит-менеджером, прям с ЦПУ. В ЦПУ у нас, слава богу, тоже Wi-Fi есть. Начинаю с ним взаимодействовать прям через Wi-Fi, прям через WhatsApp. Через WhatsApp, что удобно, напрямую можно сразу тут же онлайном ему там фотки, чего угодно, видео скинуть, подснять, в общем. А перед этим уже пошло дело, что они уже эти логи меня там заставляли скидывать. И все через мейкера. А тот там какой-то, хотя не индус вроде, в Европу, по-моему, через Бельгию они там с маном общались. Какой-то там менеджер у них на тот момент был, и вот он тоже рекомендации давал, что все у вас там пучком, это у вас что-то где-то это непонятное. Короче, разгоняйтесь, так у вас все хорошо. Я говорю, я этому пишу, что-то они толкают нас. Ну и эти индусы, давайте поразгоняйся, полный ход, надо шпарить под погрузку. Я говорю, вы что, охерели что ли, блядь? Расколоть поршень хотите, блядь, а там и крышку, и потом уже все, никуда не поедем. И масло хлынет, и все остальное. Все вытекающие последствия. Мне надо разгоняться. Производители сказали, значит, все так надо. Я говорю, да вы меня послушайте, они херню прямо уже так ему, ну что в WhatsApp, как бы более откровенная переписка, неофициальная, так и пишу ему bullshit, что они толкают нас
главный заломать. Может, это в их интересах, чтоб, я не знаю, чтобы потом сервис прислать и бабок срубить. Ну и, в общем, все это они меня не слушают, все, что я там привожу. И в итоге мой последний конек был то, что я ему написал, говорю, я сейчас заметил, а как раз у меня это на вооружении уже было, я как-то проходил, немножко зыбалик пошел, и справа налево так легенько покачивать начал. Ну вот, может, как сейчас, только потише, на камере все равно не видно. Вот, и обратил внимание, как бы, ну, не конкретно, но как будто показалось мне, что когда направо, стук сильнее. Ну и я уже тут, там, показалось, не показалось, я ему пишу за чистую монету, что я заметил, что когда направо стук, когда налево нет стука. Потому что мне уже нужен результат, чтобы они мне дали, главное, остановить. Только и всего. Иначе наделаем дров, я так понимаю. Они меня толкают, чтобы мы ехали полным ходом. Это звездец. В общем, он говорит, о, это другая информация. И потом у них там, видимо, консилиум какое-то время. Тут капитан тоже в ЦПУ. Он понимает, что я уже ситуацию взял всю в свои руки, что уже не через мостик все идет. Я ему там в WhatsApp показываю, говорю, смотри, я тут прям напрямую с этим, с флит-менеджером. Вот это да, что так можно было? Вот. Короче, дает им добро. Вначале просто осмотреть кольца, я в ресивер залез, со вторым посмотрел, ну ничего там особенно не увидел. В итоге дает он добро, чтобы мы меняли поршень, как я настаивал. Я говорю, проблема по-любому в поршне. Какие там клапана, какие еще варианты. Если до оверхола вообще проблем никаких не было, а здесь оверхол сделали, застучало, соответственно, в чем поменяли? Только поршень. Значит, проблема в поршне. Вот. Ну, в итоге соглашается он, все, давай, чиф, меняем поршень, окей. Ну, тут я еще там продолжаю переписку, пацанов бросаю, говорю, давайте все, развязывайте, снимайте крышку. Как бы работа уже им знакомая, пока там не участвую. В общем, в переписке там с Кэпом, то да сё. Этому флит-менеджеру продолжаю там какие-то короткие видосы скидывать, где что там услышал, увидел. Вот. Пока они там головку разбирают, они мне еще дополнительно скидывают вопрос по почте, типа, замерьте нам еще раз Piston Ring, Piston Cleaning Ring. Но это тот, который, когда я там с бустерными насосами бегал, и они попросили прислать замеры, фотографию, как, что они замерили Piston Cleaning Ring, 4-й померил, это там все через Кэпа происходило. Я все, я сам сейчас я все отправлю, не переживайте. Вот, ну и Junior сделал замер, соответственно, они там кучкой собрались, сделали фотографию, отправили суперинтенданту. Суперинтендант посмотрел, написал, что замеры не соответствуют. Вот. Мейкер тоже сделал вывод, что они поставили, значит, Piston Cleaning Ring не правильный, не для той модели главного, и поэтому они сказали вообще убрать Piston Cleaning Ring. И мы же предыдущий раз, когда клапан останавливались менять, как бы официалочка первая была, что останавливайтесь, меняйте клапан, они дали указание убрать Piston Cleaning Ring. В итоге Piston Cleaning Ring убрали и поставили крышку на место и поехали без него. Но стук продолжился, соответственно. Ну так вот, и вот они просят меня повторно прислать замеры Piston Cleaning Ring. Ну, я беру, достаю новые с кладовки, пока все заняты. Я там один в ЦПУ заношу, в ЦПУ беру штангель-циркуль. По высоте ставлю штангель-циркуль, делаю фотографию замера, отправляю. И Кэпу скидываю тут через Кэпа, а потом Кэп уже трансформирует туда в офис. Я ему в ящик скидываю. Я скидываю, он буквально через 3 минуты звонит, говорит, так что, все-таки нормальный замер? Я говорю, ну да, нормальный. Он, как так? Я говорю, да вы неправильно, наверное, замерили. Я потом тут же сразу смотрю, что они там отправили в тот раз, когда Junior мерил. И потом они там, весь консилиум, суперинтендант и мейкер по этой фотке решили, что это неправильная поставка была. И, соответственно, почему они решили его вообще убрать и нам приказали. Вот. Он, по лбу себя рукой, короче, отправляет.
Ну, в итоге просто получилось, что замерил, она такая коронавидная. Кольцо это коронавидное сверху. Вот. И он померил по нижней части. То есть вот где эта выемка, он по нижней части взял, получилось несоответствие с тем замером, который должен быть. Но это-то ладно там 4-й джуниор замерил так фотографию же делали этого замера, отправляли суперинтенданту, эту фотографию он должен был тоже видеть, посмотреть, я не знаю. Плюс еще и потом мейкеры пересылали. И потом они еще и решили убрать. Решили, что оно неправильное, не соответствующей модели. Поставили неверно. Короче, звездец. Вот. Ну, то есть к выводу пришли, что это просто был затуп. Потом, соответственно, конечно, Piston Cleaning Ring я на место поставил, когда уже повторно собирали после этого. Ну так вот, пока вот эта вся возня была у меня там в ЦПО, они уже скидывают крышку, вскрывают картер. Возня уже начинается к поршню. Ну и тут я уже приосвободился, думаю, короче, надо все лазить. В этот раз уже надо все самому тоже осматривать, потому что заколебала эта катавасия. Это все неделю вместе с Сингапуром длилось. У всех уже, мало того, что там мы выжились почти трое суток, плюс эти испытания ежедневно были, то убавьте, то прибавьте, то логи скиньте, там замерьте, там снимите, там пришлите, тут напишите. И в итоге получалось, что мы утром приходили в машину и только за полночь уходили. И так вот, если все с Сингапуром, то с маневрами все вместе брать, то неделя вышла вообще на все эти приключения. Ненормальная, без нормального отдыха и куча нервотрепки. Я, короче, думаю, уже первый раз-то у меня не получилось, с бустером пробегал, давление упало. Пока они там клапан меняли и кольцо убирали, Piston Cleaning Ring по их указке. Вот, а тут, думаю, надо все впрягаться, тоже все осматривать, смотреть, пошли они в баню. Переписку я уже, ситуацию под себя как бы подмял. Главное, удалось остановить, надо действовать. Но перед этим еще я, конечно, слазил в ресивер, там посмотрел, перед тем, как дали добро поршень менять. Ну, а тут уже крышку сняли. Второй там с бандой, так же, как и на Верхоле с индусами. Я потом уже просек, что это за тип бесполезный, только гайки крутить. Все там командует, что это самое. Тут уже вот неделю изнасиловали и друг друга, и главное, я не знаю, ну смотри ты все внимательно. Вот сам бы я не пошел смотреть, и проблема бы не обнаружилась. Не знаю, что как там дальше бы было. Не, ну потом в итоге бы все равно ставили крышку, я бы все понял. Ну а так они там в картер уже полезли, крышка стоит на на опорах. Второй только гайки крутит, да народ растусовывает, ничего не осматривает. Вот темнеет уже, ничего не видно. Вот. А я думаю, ну-ка, пока башку посмотрю, что там где. Я с ресивера то, что смотрел, ничего там особо не увидел. По поршню нагар, да и все. Ну, как бы, по идее, тоже должен быть какой-то оттиск от стука, но там, к сожалению, ничего не было. И вот я залазю под головку, которая стоит уже. Я, кстати, вставлю вставочку. Я на тот момент снимал то, что этому флит-менеджеру скидывал, тоже в WhatsApp показывал, когда я нашел проблему. Вот. Но там, к сожалению, оно в формате телефона. И как бы, ну, для телефона это полный экран, такой высокий. А если его сейчас сюда вставлю, он будет как вот такой узкоэкранный. Поэтому я потом продублирую, чтобы хорошо видно было, кому интересно будет, в шорт вставлю тоже. В шорт пройдете, в шорте, знаете, там ленту, когда листаешь ютуба, в шортах еще. Видео можно вставлять, кто не в курсе. Вот, я туда еще продублирую, и там, если в шортах будете смотреть, то там как раз на весь экран телефона будет, а здесь в этом видео он будет узкоэкранный. Вот, но тем не менее вставлю. Когда нашел, сразу телефон включил, снял, отправил флит-менеджеру, говорю, вот, место, где стучит, как я и говорил, блядь, поршень стучит по-любому. Но причина-то сама не в поршне была, как предполагалось, что у меня уже там гамки были, что мы поставили там новый поршень, а он какого-нибудь китайского исполнения где-то там загрубили, неточность. Ну нет, не поршень оказался. Когда я залазю под головку и вижу место соприкосновения именно под крышкой поршня и крышки. Прям такой натир хороший, сразу заметный. Вот.
Как раз вот ту вставочку сделаю, там видно будет. Сейчас вот здесь вот ее сделаю. Ну а причина самого прикосновения, уже дальше больше тоже лезу, осматриваю внимательней. Ну все, на этом видео я разделю, в следующий раз покажу. А вот и нет. Я же сказал, шутка, конечно, сказал, до последнего буду додавливать, сейчас уже расскажу. Ну, по крайней мере, постараюсь, если закачается все целиком. Если увидите, что прервалось видео и этот сюжет остался на следующий раз, ну, значит, разделил, значит, не получилось просто закачать столь объемное видео. А если смотрим все это одним видео, ну, значит, нам повезло. И все закачалось. В общем, дальше осматриваю и нахожу там вот под крышкой, там как бы такой посадочный буртик. Когда крышку ставишь, этот посадочный буртик, он обхватывает бурт на верхней части втулки. Вот. То есть там внимательно нужно при посадке, чтобы он сел. В общем, получилось, а он смятый. Я осматриваю, он прям сплющенный, смятый. Там идет канавка, этот буртик, дальше канавка. Этот буртик, он прям в канавку замятый, все это заплющено. Учитывать надо то, что мы снимали тоже, но наши снимали, пока я там с бустером бегал, когда клапан меняли. И после того, как сказали поменять пистон, убрать пистон Cleaning Ring, второй же тоже снимал и потом на место ставил. И опять же, вот, ну возьми ты посмотри. Нет, мало того, что он просрал этот момент, когда с индусами был, сидел там, спал, как второй механик, я не знаю, вообще слазить нельзя было с этих индусов. Мало того, что он этот просрал момент, так он еще потом повторно эту головку снимал и обратно поставил. И опять еще и поставили они ее точно так же, как и индусы, потому что продолжала стучать. А там уже нельзя было нормально поставить, поскольку сплющено было. Вот, нахожу я эту сплющенность. Там на видео наверняка видно будет вам. Ну и тут сразу все становится понятно. То есть они, индусы, когда ставили, вот уже все вроде бы казалось, работа сделана. Поставить головку с клапаном и обжать, и все, оверхол закончен. И тут они просто просирают этот момент, соответственно, просирает и второй механик, который должен их контролировать. А им-то похеру, они обвязали и все, и уехали. А там уже, я извиняюсь за мой испанский, а там ебитесь как хотите, блин. Деньги заплатили, тем более, что они знают, они понимают прекрасно, что они недорогостоящая банда, на них и так экономят, потому что деньги попилили уже те, которые выделили на полноценный нормальный сервис, именно мановский, кто должен был делать, а приехали шаромыги. Соответственно, это они понимают, тем более, что время уже подходит
к тому, что там их должны забирать, и пароход должен отходить. То есть им по барабану, ну поставили. Да они даже этого и не понимали, что там ее центровать надо, аккуратно ставить. Ах ты там сухие грозы, не поймал момент, полыхнуло. Вот, в общем, сплющено. То есть они когда ставили, они немножко ее, вот эти буртики, они не обхватили. Как сказать, не обхватили сверху вот эти, они как направляющие, не обхватили цилиндровую втулку. И они, получилось, буртиком посадили, как бы немножко сместили на левый борт. На левый борт просадили, перекосили. А этот буртик, он встал на то поле, где лежит прокладка между втулкой и головкой. Соответственно, когда джеками затягивали, они все это дело сплющили. Там буквально немножко, 2-3 миллиметра, но это сказалось. И вот это все сплющилось, там обкрошилось. Короче, капец. Соответственно, поршень стал цеплять крышку внутри там, вот в объеме камеры сгорания. Ну что, началась переписка дикая. Как же так, это что же, это там бригада, флит-менеджер там, я их по жопе напинаю, мне там в WhatsApp пишет. Ну а хера толку, надо же вопрос решать. Он там начинают они там панику нести, типа надо крышку менять. Я говорю, ну у меня есть крышка здесь, запасная, но нету джакета на крышку. Что имейте в виду, а там это ж все подсплющено, и так подсплющено, что как бы и когда джакет снимать, оно будет подзаклинивать, оно и туда, и в ту сторону пошло, сплющивание, и в эту сторону. И я говорю, так и так, мы если будем джакет снимать и туда переставлять на ту крышку, то есть есть риск, что мы вообще ее поломаем, если, ну можно, конечно, но вдруг, если поломаем, говорю, то у нас вообще вариантов не останется, у нас запасного джакета на крышку нет. Поэтому зачем менять? Не, надо же менять, это ж ничего себе. Я говорю, ничего менять не надо. Сейчас сделаем крэк-тест, побрызгаем, проверим, все. И ничего там страшного. Ну, постучало, подумаешь, ничего страшного в этом нету. Я ж не расколола. Трещины, если нету, сейчас по крэк-тесту определим. И если все хорошо, то никаких проблем. Все сделаем. Ну, а это из заплющенной я с ремонтным разговариваю сразу, с фитером. Говорю, надо это... Смотри, вот здесь вот так, вот здесь вот так, здесь надо буртик сделать, опять же, канавку, все это протачивать турбинкой, диском. Он там начал мне вопросы задавать, что-то это трудно, там, смотри, вот может здесь, вот это так. Я по его реакции понял, что он там что-то говорит, что что-то все сложно будет, наверное. Говорю, так, короче, давай настраиваем мне шланги, воздух, турбинку, диски, сюда все ложите, мотористам тоже. Я сам все сделаю, ну вас в баню, блядь. Вы что-нибудь недопоймете или по-своему там что-нибудь накурочите, ну вас нахер, мне уже все это надоело, блядь. Короче, они мне все настроили, залез я под головку, давай все сам выводить. Вот они вокруг так, пока там что-то почистили, приготовили, поршень, соответственно, я отменил, говорю, все, не дергайте. Я когда все это увидел, сразу там махнул, говорю, стопэ, блядь, ничего не развязываем больше, хорош, поршень не меняем. Ну и залез я под эту головку. Начал все это восстанавливать, выпиливать буртик, так, чтобы можно было посадить канавку. Полтора или 2 часа я время потерял, там, когда залез, все уже надо было решить и все, окончательно. Как бы. А они там сидели вокруг, когда уже почистили, все приготовили для постановки обратно крышки. Потом мне сказали, что я то ли 1,5, то ли 2 часа это делал. Выводил. Короче, вывел я все относительно нормально, более-менее ровно, красиво.
Piston Cleaning Ring, поскольку я им промеры скинул, оказалось все нормально, я не знаю, что они там нарешали, что его убрать надо, что он неправильный. Вот. Ну и поставили обратно крышку. Поставили. Тут я уже сам. Вот почему второй еще тоже просрал это дело, блядь. Тут даже не просрал, тут других слов как проебал не назовешь никак по-другому. Чисто козел. Просто подставил всех нас, во-первых. Ну, ты второй механик, ты должен просто за это дико переживать. Я не знаю, будь я вторым механиком, и если меня поставили без бригады, я ничем другим бы не занят был. Ну, главный двигатель, твоя епархия, твой ребенок. Надо прям за каждой мелочью еще учитывать, что эти шаромыги грязные делали. Ну вот. Особенно при постановке крышки я бы там вообще пас. А там надо, чтобы все это посмотреть внимательно при постановке, правильно ли они центранули, поставили, надо слезть между труб. Это ж неудобно там свое тельце протиснуть. Там нормально так пойдет, все хорошо будет. Вот. Но это его так мысли. Наверняка уже лень ему там, сколько времени прошло, они спали. Вот. Так вот, когда уже обвязывали, я уже сам там спустился ужом. И да, там действительно почему-то на этом типе я еще не сталкивался, что так сложно его посадить было не с первого раза, не знаю, раз 5 тыкался. Потом впоследствии мы еще 3 оверхола делали, уже сами сели на экипаже. И эти уже без меня не смели ставить крышку. Всегда меня звали, потому что они уже после этого случая просто боялись сами ее ставить. Только я попадал лично. То есть я спускался, говорю, давайте мне пульт от крана. Все там фонарики, они мне там вокруг ассистент сверху, блядь. Где-то внизу, они сверху. Вот. И я там попадаю. Ну и действительно сложно попадать. Им такое доверять вообще не знаю. Я сам-то, у меня как бы глаз алмаз, могу похвастаться этим. Но филиппинцам я бы не доверил. Не знаю. Чуть попали бы или накурочили, или бы смяли опять. Ну это капец. Вот. В итоге ставим, все центрую, попал там с 5-го раза. Все, говорю, обжимайте, обжали, обвязали они все трубы. Запускаем, все, стука как будто и не было. Все стало хорошо. Ну и все, тут все сразу счастливы, довольны. Полный ход. Чиф, спасибо. Он мне там в WhatsApp пишет. Типа, все, мы с новым боксируем, он написал. Вот. Потом они брифинг собрали, благодарочка, типа, все дела. Конечно, они там осчастливились, потому что у них рыло конкретно в пушке было переломлено. Сделали оверхол, блядь. Денег сцарапали наверняка. А в итоге такой косяк, что пароход не разгонишь. Это мы так-то ехали туда месяц, почти 1,5. А если бы мы со стуком были, ну или развалили бы главный, в итоге все равно раскололи, как они хотели разгонять его. Либо, я не знаю, если бы малым ходом шли, месяца 2, наверное, шли, то 2,5. Но это по-любому ни в какие планы не входило. Нужно было торопиться под погрузку. Это 2 океана нужно было пройти: Индийский и потом Атлантику. Минуя мыс Доброй Надежды, Африку по югу. Вот. А мы только с Малакского, можно сказать, вышли. Считай, в самом начале пути были. Вот, поэтому, ну, вот такие у меня эмоции были, конечно, на второго после этого я сразу все про него понял. Причем почему вот все изначально так было, как бы они там между собой вась-вась и суперинтендант, я смотрю, это только как бы прибывший, я смотрю вообще, как ху есть ху, как говорится. Супер слушает второго, там, как за опытного, то, что он еще в этой компании уже давно. Я новенький. Ну, как бы я смотрю, что все как будто так и должно быть. И капитан тоже у него там советов спрашивает, они там решают что-то. А он баран бараном просто вот и все, гайки крутить. Никого не слушает, короче. Вот. Ну и тут просто я-то понимаю, что, я не знаю, там и его братья, эти островитяне понимают, конечно, понимают тоже, что в итоге просто, ну сиди ты, смотри за ними и все. Вот этот момент, если бы он не просрал, никто бы не мучился. А так вся моя шинная команда была изнасилована, что дважды, блядь, головку поднимали, это все, и нервотрепки сколько было, беготни, всех коснулось, всем хватило.
Просто из-за одного затупка, который за это непосредственно отвечать должен, нести ответственность. Вот, не захотел. Но это, конечно, мои эмоции. А так я оставляю эту историю на суд моего достопочтимого, моей достопочтимой, многоуважаемой публики. Мои эмоции, это мои эмоции. Просто я здесь был, конкретно этого хапнул и увидел, кто весь хуй. А то, что они там поначалу между собой, Вась как бы, и меня побаивались еще. Вот. Потом, конечно, после этого случая все сразу стало на свои места. Все поняли, хуй есть хуй. И как бы это, как уже только через меня что-то решал. Тем более, что он понял, что я без страха и упрека могу и напрямую на флип-менеджера выйти и начать на себя перетянуть общение, а не через капитана и через мостик. Ну, то есть показал, что я не просто так там залетел, ничего не понимая, это, всех стесняясь или что. Потом тоже в конце месяца, когда собирали митинг, уже об этом говорил. Ну, здесь такая положуха, что в конце месяца митинг собирается в кают-компании весь экипаж, и там капитан речь толкает, он об этом случае тоже вопрос поднимал и говорил, типа, вот, благодаря тому, что там у нас чиф голос имеет, типа, вот так вот проблемы хоть решили, там, без всяких последствий, что главное сохранили, типа, там, с офиса похвалили, ля-ля-ля. Ну вот, в общем, так. Короче, видос наверняка длинный, конкретно получился, но буду пытаться забивать его целиком, не знаю. По крайней мере, я, как обещал, свое обещание выполнил, историю эту рассказал. Ну, в принципе, смотрю, такая тематика заходит по историям. Недавно как-то лежал, размышлял, вспомнил еще один случай из молодости. Вторым механиком на сухогрузе работал в нашем Тюлькином флоте. Была у нас такая история, опыт хороший, конечно, получился. Во время бункеровки у нас случился пожар, такой конкретный пожар, что в машину нельзя было зайти. Но мы выкрутились в тот момент. Хотя чуть одного моториста не потеряли, внутри оставался, но вытащили. Вот, ну подумаю, потому что это такое дело, что рассказывать прям это работа. Чувствуешь ответственность, плюс еще с заливкой проблемы. Ну, в общем, пишите, что думаете по этому поводу. Я поразмышляю, или может начну рассказы такие рассказывать, что вспомню. Ну вот у меня такой прям примечательный рассказик именно про пожары, хорошо. Его всегда вспоминаю, потому что это поучительно. Ладно, всем добра, всем удачи, попутного ветра. Прощаюсь.